в 12.20, где-то в 12.25 я сквозь сон услышал хлопок. Потом открывая глаза, смотрю, вспышка в окно видно было. Выглянул в окно, полыхает вот этот опель Вивара. И от, оттуда перекидывается пламя на Ауди Асту. 100 Хватился, давай выходить на улицу. Дверь была в подъезде заблокирована. То есть кто-то заранее подготовил деревянный брус, э, строго отрезанный по размеру. Даже было отмечено маркером. Вседи со, со второго этажа выскочили через окно, через первого, окно этажа первого этажа. Выскочили. И потом разблокировали дверь, потом вышли все. Вызвали мы пожарную службу. Пожарные ну, два раза воды набирали, чтобы можно было затушить. За один раз не хватило воды у них. В настоящий момент следствием устанавливается причина пожара, а также можно с уверенностью говорить, что данное происшествие не связано с теми событиями, которые имели место ранее в микрорайоне молодежи.